Всем привет, с вами мистер Лобстер, и сегодня я покажу вам, как построить вот такой камин. Он компактный, 3 на 2 блока, с помощью рычага он зажигается и потухает, зажигается и потухает. Его можно сделать сколько хотите в длину, он также хорошо работает, но там есть некоторые нюансы, о которых расскажу я позже. Итак, дальше ставим 2 липких поршня, 2 адских камня, 2 раздатчика, строим арку, ставим блок, редстоун, красный факел, рычаг, по зажигалке, раздатчики и проверяем. Все работает. Украшаем. И все. Тогда нюансы вот этого камина. Тут просто надо делать побольше красных факелов, чтобы все поршни работали. Ну вот. На этом все. С вами был мистер Лобстер. Всем удачи. Всем пока.